Здравствуйте, любители и почитатели кино! В эфире программа «Кинозавод». Наверное, все наслышаны о том, что к нам приехала киностудия «Базилевс» снимать начальные кадры к фильму «Он дракон» Тимура Бекмамбетова. Ну и у меня сегодня в гостях именно те же творцы, кинематографисты из Москвы, которые 3 дня снимали на морозе, как они считают у нас, минус 20, в течение целого дня начальный кадр к этому фильму, эпилог. Как прекрасно, что именно к нам приехали снимать первые кадры для фильма Тимура Бекмамбетова «Он дракон». Ведь без него не было бы начала картины. Конечно же, программа «Кинозавод» не могла упустить такие масштабные съемки и побывала на самой съемочной площадке. Да. Сколько надо? Ну, градусов 30 хотя бы. Можно где-то того. Ребят, художники, давайте гримировать актеров. Актеров гримируем? Он уже гримирует. Он сам один? Они сейчас видны будут? Миша? Вот. Нет, могут не видны. Игорь, я так понимаю, что волосы это вот это. Сейчас посмотрю, как она. Проверяем панораму. Для съемок ритуала шаманов, с чего и начинается, собственно, сама картина, выбрали артистов из Русского драматического театра имени Пушкина: Эдварда Купшиса, Степана Березовского, Владимира Кропотова. А дублершу главной героини, которая должна была по сценарию босиком пробежать по снегу, сыграл фотограф студии Алексея Павлова Ксения Бреговая. Ксения была готова по каждой команде режиссера пробегать вновь и вновь, дубль за дублем по холодному снегу. Наша якутянка впечатлила всю съемочную группу своей выдержкой и стойкостью. Девушки, спасибо. На одной площадке с командой из Москвы работала и кинокомпания «Саха-Фильм». Приятно было наблюдать за тем, как наши именитые киношники с удовольствием помогали на подручных своим коллегам по профессии. Редко можно увидеть всех якутских кинематографистов сразу вместе на одной площадке. Специально для съемок эпилога к фильму студия Тимура Бекмамбетова «Базилевс» пригласила известного британского художника, основателя направления сноу-арт Саймона Бека. Он в прямом смысле слова вытоптал на снегу рисунок большого дракона на 150 квадратных метрах. Ориентироваться на местности ему помогает самый главный его инструмент – компас. Ведь по основной профессии он картограф. Ранее он в кино работал? Нет, это первый раз я что-то делаю для фильма. А что его побудило дать согласие работать в кино? Ну, меня пригласили, меня позвали сделать снежный рисунок в конце октября, что, в принципе, редко случается. Это удивительная возможность. В это время обычно нету снега. Я, конечно же, воспользовался этой возможностью, потому что я увидел Москву, побывал в Сибири. Это очень классная идея. Ранее что-нибудь он слышал о Якутии? Несколько лет назад я видел на одном из британских каналов документальный фильм о Якутии. Он рассказывал в основном о том, как люди приспосабливаются к таким холодам. И была программа о том, как, собственно, здесь холодно и как люди здесь выживают. А если после его приезда в Якутию, да, якутяне точно начнут заниматься тоже сноу-артом и тоже станут такими же известными, как и он, художниками? Что составит ему конкуренцию? Ну что ж, как бы наш мир свободен, Россия теперь свободная страна, несмотря на то, что здесь ужасное правительство, у людей есть
Удивительная возможность, здесь все время много снега, и это прекрасно, что же, если они захотят, пусть попробуют. Я сделал уже около 200 рисунков, если у них получится сделать это так же, как у меня, я буду только рад. Смотрел документальный фильм про Якутию. И какова же реальность, он приехав, увидел? Насколько оно отличается от того фильма, его нынешнее впечатление от увиденного? This is October the 26th. And it's about as cold as it is in cold weather in Ну, смотрите, сейчас 26 октября, и здесь холодно так, как было вообще максимально холодно в то время, когда я жил в своем домике во Франции на горнолыжном курорте. Мне даже страшно представить, что здесь творится в январе или в декабре или в феврале, насколько здесь холодно. Это ужас, конечно. Будет снимать кино в Якутии кто-нибудь, да, из кинематографистов, и тоже пригласят его сделать какой-нибудь рисунок, он приедет? Нужно будет обязательно заботиться теплой одеждой, но, в общем-то, я подумаю тогда. Нас всех поразило то, что Саймон далеко не юн, но он в течение нескольких часов без остановки на морозе почти бегом топтал снег и делал перерывы всего на несколько минут для того, чтобы попить горячего чаю. Человек с такой выдержкой не может не быть спортсменом, и мы угадали. Как оказалось, он ветеран соревнований по спортивному ориентированию. Всю жизнь занимался горнолыжным спортом. От его спортивного увлечения и зародилось его искусство сноу-арт. Смотрите кинозавод. География съемок широка. Основные съемки проходили в Болгарии, до съемки в Москве и конечные съемки для эпилога к фильму уже у нас в Якутии. А кадр, который они снимали последним, будет первым, потому что это кадры-символы. В этом есть уникальность, великолепия нашей страны Алунхо. И это очень отрадно. Ведь фильма без начала не бывает. Я сегодня отдаю мою младшую Мирославу, и нет лучшего жениха в нашем княжестве, чем Игорь! Отсюда невозможно бежать. Это остров. Осторожно! Кто ты вообще такой? Я очень боюсь дракона. Дракон не причинит тебе зла. Я научу тебя жить по-человечески. Я никогда не смогу по-человечески. Я не могу сдерживать дракона. Не смей ко мне прикасаться. Ты же не хочешь меня убивать. Не уходи! Ты нужна только дракону! Ты просто привык, чтобы тебя боялись. Ждем фильм с 3 декабря на всех экранах кинотеатров России. Юлия, наверное, с вас начнем. Расскажите, пожалуйста, почему выбрали именно для съемок вот Якутию? Чем оно так вызвало интерес?
Смотрите, перед нами стояла цель провести съемку основного игрового эпизода 29 октября и не днем позже, потому что 3 декабря на всех кинотеатрах выходит фильм «Он дракон», и кадры, которые мы сняли, их нужно успеть вставить в монтаж, обработать, сделать компьютерную графику, и на это не хватало времени. И снимать надо было на снегу. Мы на протяжении месяца мониторили погоду по всей стране. У меня компьютер забит прогнозами погоды, да, там, на горнолыжных курортах. Я узнала, сколько на территории России горнолыжных курортов. Их около 100 на самом деле. Вот. И только Якутия была тем местом, где мы с уверенностью могли сказать, что в конце октября будет лежать снег. Поэтому мы начали искать, связываться. Нам, честно скажу, не просто было выйти на Сахуфильм, да, вот так вот, да, зайти в интернет и написать в Гугле Сахафильм, найти контакты, как-то вот там, да, через десятые руки мы вышли, связались, и вот мы приехали к вам. И снег действительно есть. Ну, еще такой вопрос. Все-таки я думаю, что все киношники по всей стране, да по всему миру, это как одна большая семья. И, наверное, вам легко было работать с людьми, которые тоже профессионалы своего дела, да, с работниками Сахафильма. Вот ваши впечатления, как эта вся работа у вас сложилась? Ну, наверное, задам вопрос оператору Антону, ведь ты работал с нашими операторами, да, и еще и у вас съемки с дрона были, вот с Ваней Семеновым, с нашим тоже кинооператором. Ну, как у вас работа шла? С Ваней Семеновым слаженно. Видно, что он понимает, что он делает. С ним достаточно просто было найти общий язык. А со всеми остальными, ну да, возможно, да, хорошо. Мы один раз встретились буквально до съемок, и дальше уже на площадке достаточно быстро все делали. И ранее у вас был опыт снимать минусовую температуру на улице целыми днями? Да, мы это любим делать, мы это делаем каждый год. И в каких же фильмах мы работали в мороз? Если взять тот же самый «Дозор», хотя бы, то на ВДНХ, когда мы снимали, там, помнится, была погода как раз самая холодная, 30 с лишним градусов было мороза, и это было... А какая цена была из Если «Ночного посмотрите дозора»? в «Дозоре», там, где около кафе все происходит, вот где он бегает по станции метро. Основные морозы приходились, да, на эту картину, хотя на любую картину приходятся зимние ночные сцены, и каждый раз ночью, зима, очень холодно, да. Тот же Ваня Семенов, он в том году снимал фильм «Кюрейхтер». В минус 50 они находились в Амге, далеко от города, прямо в тайге, и они там все это дело снимали. Кстати, был такой период. Ну, наши, вроде мы должны быть привычны, но все равно очень тяжело, наверное, в мороз работать целыми днями, да? Вы знаете, вчера я говорила с одним человеком из вашей съемочной группы. Он сказал, что, говорит, вы вообще крутые. Я говорю, скорее сумасшедшие. Он такой, да. Потому что у нас, говорит, когда зима, люди вообще стараются из дома не выходить. А вы снимаете. То есть там либо разжигаем на льду костер и поднимаемся на кране в мороз с камерой. Основная проблема снимать зимой – это короткий световой день. Потому что мы этим ограничены, поэтому хочется снять, как всегда, как можно больше, а получается только лишь пока солнце не сядет. Михаил, вы режиссер именно этой съемочной группы, и именно 3 дня вы режиссировали, снимали эпилог к этому фильму. Что происходило? Ну, что происходило, наверное, это что же мы такое снимали, да? Это сцена, которая открывает фильм. Она рассказывает, как древние шаманы делают обряд вызова дракона. Вот, я думаю, что дальше уже рассказывать не очень хорошо, поэтому ограничимся такими словами. В кадре у нас было трое героев, как раз они играли роли шаманов. Они были в таких красивых снегоступах, в аутентичных костюмах, топтали нашего дракона. Который уже изначально был подготовлен Саймоном Деком, да? С Саймоном. Но по сюжету топчут дракона ваши артисты. Вот.
артисты хорошие, да, то есть это же не просто на самом деле одеть костюм, снегоступы и 12 часов простоять на морозе, да, потому что мы к кадру готовимся там полчаса 40 минут, снимаем 40 секунд, потом опять просим их подождать полчаса 40 минут, снимаем 40 секунд, да, то есть... Они стойко выдержали, никто там не закапризничал, ни слова не сказал, как оловянные солдатики. Уже стемнело, да, они не понимают вообще, будут их еще снимать или не будут. Но они стоят и ждут, там кто-то вопрос задаст. Мы еще нужны? Да, нужны, снимаем крупные планы. Все, хорошо, стоят. Приятно очень было работать, очень интересные и хорошие люди. Ну вот пригласили художника, да, который действительно топчет на снегу, еще и за это получает свой гонорар, да, это очень интересно, он самый интересный человек. Ну и у вас был такой опыт раньше, что вы снимали именно такие вот рисунки на снегу, там, вот какие у вас впечатления от сноу-арта и от этого нашего художника Саймона? Ну, сноу-арт мы не снимали, потому что все-таки это уникальная, да, и штучная вещь. То, что мы вживую это увидели один раз в жизни, это уже, я считаю, да, здорово. И не факт, что мы такое увидим уже еще когда-то. Вот, с Саймоном работать было безумно интересно. Он удивительный человек, он абсолютно, он не закомплексован, он не думает о том, как он выглядит в глазах других людей, да. Он вот живет, да, вот ему нравится получать от жизни все новое, у него нету какой-то звездности, что там я самый крутой в мире художник по снегу. Если ему говорят: Саймон, это нужно сделать быстро, да, у тебя есть час, а он, посмотрев эскиз, говорил, что мне это нужно, я могу это нарисовать только за 2 часа. Мы говорим: Саймон, у тебя есть час, уходит солнце, он бежит на лед, он не говорит о том, что он устал, что ему нужно там отдохнуть, попить чаю, покусить, и он бегает, да, с безумной скоростью, он бегает по льду, чтобы успеть нарисовать, да, то, что нам нужно, потому что у нас уходит солнце. Мы боялись того, что он будет капризничать, да, что он будет там включать звезду. С ним было очень здорово работать, да, он столько, сколько надо, не заходя там погреться, бегал по снегу и рисовал свои чудесные картинки. Значит, якутяне наши, что увидят в этом фильме? В эпилоге, в начале этого большого дракона на якутской земле, а также наших шаманов 3, а также ноги нашей девушки. И, собственно, немножко захватывать будет природа Якутии, да? Рядом то, что я бы тут еще хотела добавить, костюмы шаманов мы привезли из Москвы, а вот реквизит нам делали ваши местные ребята, да, с киностудии «Саха-фильм». И, Сергей Сливцов, это наш художник. И у нас вообще по художникам в кино их всего ничего. Ну, как и в Москве, будем честны, их тоже... Их всегда не хватает. Да, их тоже всего ничего. И ребята сделали для нас абсолютно уникальные вещи. Они сделали руками, да, вот из ничего, старинные снегоступы с черепом какого-то там, да, вот старинного животного. Они делали на дубле несколько старинных чаш, в которых герои носили огонь. Вот. Но снегоступ — это то, что произвело на всех неизгладимое впечатление, да. Это вот, ну, это очень красивый арт-объект, который был еще и функционален. Актеры эти снегоступы могли одеть и ходить в них по снегу. Вот, поэтому еще, да, якутяне смогут увидеть в фильме реквизит, сделанный руками местных умельцев. Я думаю, все якутяне, когда выйдет на большой прокат фильм, все пойдут, чтобы посмотреть хотя бы вот то, что немножко кусочек Якутии будет в этом большом фильме. Ну, Михаил, ваши впечатления, что осталось у вас больше в памяти от съемочек этих 3 сложных холодных дней? По прибытию в Москву останутся только хорошие впечатления, потому что вообще, наверное, в этих 3 днях работала огромнейшая команда, да, то есть нас немало приехало из Москвы, немалая команда из Якутска, и это получилась такая, как вы говорите, семья, да, то есть мы сделали большое сложное дело. Еще перед вылетом из Москвы у нас было многое непонятно, мы не знали, какой толщины снег, мы не знали, с какой стороны солнце, в какую сторону дует ветер, то есть, ну, это необходимо, например, было для там съемки эпизода. И у нас получилось все. У нас ветер задул в нужную сторону, солнце светило под нужным углом, лед не треснул, толщина снега... Почти. Там, где нам надо, не треснул. То есть, по мне, так самое главное, что для съемки основного кадра сложились все факторы, которые
Ну, вообще не могли сложиться, как мне кажется, все. Но у нас все получилось отлично. И, да, самое там поразительное, когда мы кадр сняли, ветер начал дуть совсем в другую сторону, и дым от костра шел в другую сторону. Да, Это уже после съемок? Да, после там съемки этого эпизода. Я считаю, что не зря мы провели обряд. В 7 утра? Да, провели обряд, и я считаю, что он нам помог. Очень помог. Да, потому что все факторы природные сложились так, как нам нужно. Я добавлю, да, накануне съемок шел снег. А в съемочные дни снега не было. Нам было бы критично, если бы шел снег, нам бы это очень мешало по кадру, да. Накануне съемок было облачно. Сегодня, да, в первый день после съемок, небо белое, нет совсем солнца. Все 3 съемочных дня светило солнце. Вот, видимо, как нам обещали продюсеры Сахафильма, они общались с кем-то, и им удалось договориться по поводу правильной для нас погоды. Вот Миша упомянул то, что для нас провели шаманский обряд в начале вот нашего самого главного съемочного дня. Например, в моей съемочной практике, я работаю продюсером почти 15 лет, это первая съемка, которая была, да, сопряжена с шаманским обрядом, и в частности второй режиссер, вот Валерия, она перед съемками всегда готовит график съемок. В моей практике это первый график съемок, в котором, да, там выезд, прибытие техники на площадку, шаманский обряд, подготовка к съемкам. Я этот график съемок сохраню и буду его показывать всем. Это, ну, очень интересный опыт, безусловно. Ну хорошо. А насчет оборудования, насколько я знаю, что оборудование не все вы сами привезли, еще вам Сахафильм предоставил. Оборудованием доволен, но больше доволен обслуживающим персоналом. Я бы сказал, что люди это большая ценность, чем железо. Потому что железо может и не быть. Кино делается, это командный вид спорта, и это зависит не от одного человека. Да, главный на площадке режиссер. Единственный человек, который снимает кино. Остальные все должны сделать так, чтобы не было у него свободного времени. Чтобы мы могли спокойно работать. Ну, я видела просто наших ребят, все киношники были в эти дни с вами, рядом, наши киношники, имеется в виду якутские кинематографисты. Я смотрю, Семен наш Аманатов, уважаемый, да, окончил в ГИК, там, мы на него так смотрим, да, Ванька Семенов тот же, Витя Лифу, там, с этим краном, там, ну, все наши ребята, Мишка Кардашевский, да, мы на них, это же наши, типа, вот, кинематографисты, они там со осветительными приборами, то стулья ставят, то еще везде на подмогах, все, у них глаза горят, мы же тоже заряжаемся от вас, вашей творческой энергии, ведь зима-то у нас длинная, я была очень довольна это все наблюдать. Наши художники там бегают, тоже вот Сергей, там, ну и многие-многие, и помощники все бегают, что-то там надо, сказали, бегут, что-то по-новому делать начинают. В общем, это меня очень впечатлило, и как и вас, наверное. Этот фильм, он в жанре фэнтези, и там очень много будет графики. Ну, насколько я, чтобы не соврать, это самый большебюджетный проект по графике. То есть я не буду называть цифры, но на графику ушло огромное количество денег. Графику делает Александр Горохов, который очень давно сотрудничает с Базилевсом. Да. Саша Горохов был еще вторым режиссером на фильме «Ночной дозор». После этого он как-то устал бегать по съемочной площадке, решил, что он хочет сидеть в удобном кресле, да, и вот все фильмы Базилевса, начиная вот «Ночной дозор», «Дневной дозор», «Wanted», да, вот все фильмы, они почти на всех фильмах Саша Горохов для них делает графику. «Елки» 4-й. Ну, почти везде Саша, там мало где все обошлось без Саши, и вот сейчас это очередной вызов ему, да, потому что каждый раз хочется сделать что-то еще больше, да, и более интересное, более сложно. И вот, в общем, вот очередная вот его работа. Мне говорили, увидишь, и в горле затихнет звук. Кудри черные обволокут плечо. И дракон, что живет в позвоночнике, тут же расправит крылья и опустит голову на твои ключицы. Мой позвоночник, 11 лезвий и 8 жал. Ты ушла, и я ни словом не возражал. Лишь ладонь разжал, когда стало тесно.
Мне говорили, в глазах тех не сыщешь дна. Пропадешь и не вынырнешь, и погубит тебя она, и беда с тобой приключится. Вот он я, кто ранил, а после смиренно ждал. Оголенный провод, пустая комната и кинжал. Я цветы наши срезал и больше их не сажал. Без тебя я пустое место. Что любовь — это дар, книги, конечно, лгут. Тысячи брошенок ищут твой стылый след, но когда ты заносишь над ними свои слова, сердце за сердцем падает в талый снег. Падает, угасая. Я стою ближе всех, обожженная и босая, прикрывая подолом кусочек живой земли. Боль повсюду, куда бы я ни бежал. Мое сердце никто так не обнажал. Я бы вырвал его, похоронил, сбежал, но за мною тень твоя следует. Как невеста. Мы случились однажды, больше мы не смогли, и весна отказалась просить за нас. Вернемся к тому, что все-таки кинематографисты, хоть и в России, хоть и в регионах, хоть и за рубежом, они как одна, наверное, целая семья. Я очень рада, что вы сегодня пришли ко мне погостить в студию, и очень рада, что вы все-таки приехали в Якутию, сняли эпилог к фильму «Он дракон», который мы будем ждать 3 декабря, он стартует. Я думаю, наши якутяне обязательно сходят и заценят тот эпизод, который отснят у нас на родине. Желаю вам успехов в творчестве, еще больше фильмов, и чтобы они были успешными и приносили вам удовольствие. На этом наша программа приходит к логическому своему завершению. Я вам желаю смотреть хорошее кино. До следующих встреч!